Всем привет! Сегодня мы приехали на экскурсию в Абхазию на Land Cruiser Prado 78 кузов на Легенде. А приехали сегодня мы на Гекский водопад. Вот такая обстановочка, вот такой водопад на сегодняшнее число 15 сентября 2022 года. Так он выглядит. Поэтому желающие на экскурсию со мной по всей Абхазии, пожалуйста, пишите, звоните. Ваш Олег.